Как решать третье задание из ОГЭ по информатике? Сейчас расскажу. Не x больше или равно 15 и x меньше 20. Раскрываем первую скобку. Не x больше или равно 15 значит что? Значит x меньше 15. И x меньше 20. По условию нам нужно найти наибольшее целое число, которое будет меньше 20 и меньше 15. Наибольшее целое число, которое меньше 15, это 14. Это и будет нашим ответом. Плюс балл в кармане.